сил наступать нет нет сил наступать можно можно призвать не знаю еще миллион этих э, украинских ребят в армию нет э, сейчас базы чтобы их обучить нет сейчас достаточно сил и средств чтобы их правильно вооружить самое главное до сих пор нет э, правильного офицерского, сержантского и генеральского состава вооруженных сил Украины. И это одна из самых главных проблем. Э, я вижу это так, что нужно уйти э, в абсолютно глухую оборону э, с созданием подвижных резервов за линией фронта, которые могут э, в определенный момент, э, ш, ну, как пожарная команда, которые могут прикрывать какие-то участки. И э, превратить это, возможно, в какой-то род замороженного конфликта. При этом у, нужно делать все для того, чтобы уменьшить потери и жертвы, насколько это возможно. Но мы не можем просто подойти к ним и сказать, ну давайте перестанем э, воевать. Им всегда будет мало. Сначала там Захарченко что-то свое скажет, потом Платинский или кто там свое скажет, потом им позвонят из Москвы и скажут, нет, этого мало, теперь давайте это, теперь давайте это. Я вот только что приехал с Одессы, то есть это, это абсолютно ключ ключевой сравнительный город для планов Кремля. И ну, то, что я там увидел, конечно, не внушает особого оптимизма. Разрозненность. Разрозненность гражданского Андрея. общества. В Одессе. Разрозненность гражданского общества. И вот одна из моих целей, почему я вам не просто как приехал сюда полит, информацию провести. Мы должны подумать о том, как можно изменить ситуацию и что для этого нужно делать. И обладая как бы более ну, складом ума практичного американца, может я могу что-то такое сказать, что заставит вас изменить свое мнение по поводу некоторых вопросов. И мы можем прийти к какому-то общему решению и знаменателю, который может помочь решить э, проблему в ближайшем будущем, также и в дальнем.